سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا. رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم. فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. كم سهرنا من الليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. انسى إنا لا نبالي، فلنسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم. إن كل ما جنينا من جهودكم نجم، والدي يا خير عون كان لي عند المحن. أنت يا من تملكين جنة تحت القدم، كل ألفاظ لساني كل شكر قد رهن. اجمعوا كل المعاني من عراض أو عجم، لا توافي شكرهن، لا تجاوز العدم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. هذه فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عبائق النسم، يا سحائب الرجا، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الألم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته уважаемые братья и сестры уважаемые имамы госслужащие, спортсмены, политики и общественные деятели. Хотя и время этого благословенного месяца подошло к концу, позвольте поздравить вас с этим благословенным месяцем, пожелать вам крепкого имана, крепкого здоровья. Пусть Аллах наделит нас долгими годами жизни, чтобы мы еще многократно, достойно смогли встречать и провести этот благословенный месяц, месяц Рамадан. Пусть Аллах примет все наши благие деяния, которые мы совершили в этот месяц, и простит нам все наши грехи. И пусть Аллах сделает сегодняшний наш ифтар, наш маджлис, сделает причиной, чтобы причиной объединения и сплоченности не только джамаата Хасавюрта, не только джамаата Хасавюртовского района, но и всего Дагестана. И мы благодарим всех присутствующих за то, что вы ответили нашему приглашению и приняли участие на этом богоугодном маджлисе. И пользуясь случаем, уважаемые братья и сестры, хочу напомнить вам, что завтра состоится республиканский ифтар в Махачкале на стадионе Труд. Пожалуйста, просьба к имамам сегодня на таравих намазах объявите это своим джамаатам. والنمل مع جمع الحبوب
والشعر والصوف والأرياش والوبر وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم والمأمول والقدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفرني تاليها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيدي للعفو مفتقر وقد أتت بذنوب الله عدادا لها وقد أتت بذنوب الله عدادا لها لكن عفوك لا يبقي ولا يذر والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد أتى خاضعا والقلب منكسر أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سلطح الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة لأن جودك بحر ليس وكل لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحصر بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه الصور مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدرين والظفر كذا علي مع ابنيه وامهما اهل العباء كما قد جاءنا الخبر سعد سعيد بن عوف طلحه وابو عبيده مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Уважаемые гости, уважаемые друзья, еще раз ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала баракату. Доброго всем вечера. Хвала Всевышнему, который объединил нас в
в этом прекрасном зале в рамках ифтара проведения общегородского, общерайонного ифтара совместно с муфтиатом Республики Дагестан объединил разных людей, представителей духовенства, политиков, спортсменов, ну, жителей города и района. Хвала Всевышнему! Как прошел этот месяц? Наверное, у всех есть определенная радость, ибо это месяц Рамазан не может не в сердце вот эта радость, так или иначе она присутствует у каждого. Но и учитывая то, что идут последние дни, определенная горечь тоже есть. Если говорить, как он прошел, друзья мои, я скажу, что подобные шатры Рамазана, подобные ифтары проходили по всей республике с участием муфтията Республики Дагестан. Диаспоры с разных регионов и уголков нашей страны приглашали представителей муфтията, чтобы проводить совместные шатры Рамазана вместе с дагестанцами. Только на территории центральной джума-мечети города каждый день ифтар совершает порядка 3000 человек. Если говорить о Дагестане, это порядка около 100 тысяч человек. Ну, до 100 тысяч человек ежедневно. Алхамдулилля, как Всевышний нам облегчил и расширил эти блага. Алхамдулилля. Поэтому давайте будем следовать за нашими учеными-богословами, которые говорят, если мы будем благодарить Всевышнего, Он нам еще больше расширит. Хвала Всевышнему. Алхамдулилля. Сейчас идет достаточно серьезная подготовка к общереспубликанскому ифтару. И мы ждем дорогих гостей, но понятно, что учитывая то, что завтра пройдет колоссальное мероприятие в городе Махачкала, идут переговоры там на самом высоком уровне, поэтому, может быть, немножечко задерживаются наши дорогие гости. Мы начнем, иншаллах рахман, приедут, встретим, порадуемся друг другу. А пока, в первую очередь, хочу предоставить слово главе администрации города Хасавюрт Ухмазову Зайнудину Дадатбековичу. Ассаламу алейкум, уважаемые братья и сестры. Я хочу поприветствовать вас здесь, на этом мероприятии, которое состоится и проходит в преддверии великого священного праздника Эд-эль-Фитр. Мы, как здесь было отмечено, Казим Хаджи, это будет способствовать тому, что еще раз районы, город Хасавюрт, жители района Хасавюртовского, близлежащих районов, это будет способствовать дальнейшему сплочению этих людей, взаимопониманию, укреплению дружбы. Это и одна из целей, и вторая тоже. Я хочу всех вас поздравить с наступающим праздником. Ассаламу алейкум. لا إله إلا الله.
от счастья в двух мирах. Ля иляха илляллах. Ключ от счастья в двух мирах. Ля иляха илляллах. Ля иляха илляллах. Ля иляха илляллах. Ля иляха. Друзья мои, ифтар, проведение ифтара, приглашение на ифтар – это очень дорогое дело. И на самом деле наши люди торопятся друг друга пригласить, как-то участвовать в подобного рода мероприятиях. Более того, проведение вот таких больших мероприятий, оно невозможно без участия госструктур. Я скажу следующую вещь. Временно исполняющий обязанности главы республики, также он профинансировал один из ифтаров Центральной джума-мечети. Завтра на общереспубликанском ифтаре также предполагается участие правительства Республики Дагестан. Мне как ведущему посчастливилось поездить немножечко по заграницам, посмотреть, как обстоят дела в других регионах. Я могу со спокойным сердцем сказать, что сегодня на самом деле такие возможности, которые есть в Российской Федерации для изучения, поклонения, проповедование, такие возможности есть не везде. И хвала Всевышнему Аллаху, потому что сегодня позиции госвласть, она все чаще и чаще привлекает представителей религиозных деятелей, духовных авторитетов для решения тех или иных проблем в обществе. Хвала Аллаху. И сегодня, 12 июня, это День России, можно сказать, хвала Всевышнему, что у нас есть возможности в этой стране людям разных конфессий много веков уживаются друг с другом. А в Дагестан это, можно сказать, такая мини-Россия. Если Российская Федерация это одно из самых многонациональных государств на планете, то Республика Дагестан это мини-Россия. И, кстати, именно Дагестан может многим показать пример такого гармоничного сосуществования представителей разных конфессий и разных национальностей. Алхамдулилля, что Всевышний Аллах именно так нас сохранил. Хочу предоставить слово заместителю главы района Касумову Вахиду Адильхановичу. Алхамдулилля, хвала Всевышнему Аллаху, что Он сделал нас из уммы пророка Мухаммада, Аллаху и Басалам. Я, прежде всего, хочу поздравить от имени руководства муниципального района всех, кто принял приглашение, и поблагодарить муфтия Республики Дагестан за организацию вот такого объединяющего ифтара в городе Хасавюрта. Сегодня в этом зале сидят очень много знакомых людей. Здесь и директора школы, главы сельских поселений, и города, и района. Имамы сельских мечетей, городских мечетей. Спасибо и Баркала Муфтияту за то, что он объединил сегодня всех нас к завершению священного месяца Рамазан. Еще раз позвольте мне от имени руководства муниципального района поздравить вас с завершением благословенного месяца Рамазан, пожелать вам милости и любви Всевышнего Аллаха. Баркала. Огромное спасибо. Уважаемые друзья, у нас есть приглашены детский сад «Изюминка», который подготовили номера.
для наших гостей. Поэтому я приглашаю этих замечательных детишек. Давайте их поддержим. Руководитель. Мы, садик Изюминка, хотели бы исполнить вам мавлид о месяце Рамадан. Сейчас наши детки хотели бы нам исполнить наши аминь-казани.
Поприветствуем наших деточек. Молодцы, вы такие солнышки, красавицы. Девочки, красавицы, мальчики, джигиты просто. Вам огромное спасибо. Эти аплодисменты все для вас, друзья мои. Слушайте, было время, когда на самом деле нам помыслить мы не могли о том, что наши дети будут читать нашиты, мавлиды, читать Коран. Как правило, находясь на таких мероприятиях, на маджлисах, мы время от времени вспоминаем время, когда не было этих возможностей, друзья мои. И это каждый раз обращение именно к молодым. Спросите у этих седовласых старцев, как они жили. Да, было время, когда некоторые хотели сделать всех атеистами. Но не получилось и не получится. Есть сейчас некоторые умы, которые хотят всех сделать мусульманами. Но это тоже не получится. Почему? Потому что Всевышний Аллах сделал такими нас, разными. Другой вопрос, где ты сам будешь. И насколько ты несешь отражение вот этой пророческой милости, миссии, милости и благонравия. Как ты доносишь эти ценности? Во многом это зависит от того, как мы себя ведем. Потому что когда сегодня некоторые умы пытаются навязать эти ценности, но что мы хотим навязать? Ислам – это корона на голове, это не петрушка, которую на базаре продают каждому, которого впихиваешь. Поэтому хвала Всевышнему Аллаху, который нам дал вот эти возможности и сделал нам, раскрыл нам наши сердца не потому, что мы хорошие, потому что Он проявил к нам свою милость и вложил это в сердце. Алхамдулилля. Дай Аллах, чтобы эти познания и глубину, и понимание ислама он нам даровал больше и больше. Хотелось бы послушать заместителя муфтия Республики Дагестан Таир Хаджи Илиева. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаемый Владимир, уважаемые имамы, дорогие братья и сестры. Бесконечная хвала Всевышнему Аллаху за эту возможность, данную нам собраться сегодня здесь, в этом зале, в мире и благополучии для ифтара. Все месяцы и дни Аллаха баракатные, но месяц Рамазан Всевышний Аллах возвеличил особо-особому. Даже еда в этом месяце имеет особый вкус. Дорогие братья и сестры, пусть Аллах простит наши грехи, грехи наших родителей и детей наших, ведет и наставит на истинный путь. Пусть Аллах примет наши посты, ибадат. Дай Аллах, чтобы мы также в таком же единстве, Аллах дал нам возможность встретить и следующий месяц Рамадан. И все наши вопросы, чтобы мы решали и обсуждали
вот за такими красиво накрытыми столами и использовалось орудие только для пищи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Шадилев? Юнус. Почему ты здесь? А где мне еще быть? Там села горят. Люди сражаются за родину и веру. Женщины и дети бросаются со стол, чтобы не попасть в руки врага. А ты еще спрашиваешь у меня, где ты должен быть? Хватит вернуться! Сколько можно? Надоело это все! Надоело эта война, ничего мы от нее хорошего не видим! Что ты сказал? Да будь ты проклят за такие слова! Ты не уйдешь отсюда! Зачем? Зачем ты так вернулся? Вспомни, какими были мы с тобой друзьями! Всегда вместе! Всегда рядом! Вспомни! Шадилев, твой голос дрожит! Ты бледен! Что ты задумал? Нам здесь нечего делать, Юнус. Пойдем отсюда. Мы уже не сможем им помочь. Пойдем. Тот, кто бросает родину в трудную минуту, предатель. А среди горцев таких быть не должно. Не становись на этот подлый путь, брат. Чего ж ты боишься? Ведь мусульмане не должны бояться никого, кроме Аллаха. А я не испугался. Это не страх. Я просто осторожный. Ведь Аллах велит нам... заботиться о себе. Не прикрывайся именем Аллаха, Чадилев. Не пытайся меня обмануть, а то я за себя не ручаюсь. Не спеши. Не спеши, Юнус. Делай, что хочешь. Но сначала посмотри. Посмотри. Это из казны имамата. И главное, это все наше. Наше с тобой. Подожди, подожди. Откуда ты это взял? Да какая разница? Где было, там туда и взял. Главное, что половина этого твое. А ты в этом уверен? Не понял. Как ты мог взять чужой? Не бери чужого, Чадиля. Юнус. Юнус. Ты же сам видишь, сегодня Дагестан в очень сложном, опасном положении, Юнус. Все, что мы... делаем все, что мы страдаем, любим, все это рухнет, гибнет, Юнус. Пойдем со мной, пока не поздно. Сбежим отсюда. Ты не уйдешь отсюда. Ты не уйдешь отсюда. Уйди с дороги моей. Доставай кинжал. Посмотрим, какой ты мужчина. Ты хочешь меня остановить? Ах ты, прихвостень Шамиля. На, держи! Верни золото. Шакал. Тебе это надо? На, держи. Чадиля, верни золото. Не позорь себя предательством! Покайся перед Аллахом, пока не поздно! Да будет милость у тебя, Аллах! Юнус! Я умираю! Юнус! Аллах, свидетель! Я не хотел этого. Так завершилось... это печальная повесть. Двое молодых людей из одного и того же народа, каждый оставил наследство. Один – храбрость и честь, другой – предательство и позор. Друзья мои, поблагодарим Артур Джафаров и Ибрагим Муртазалиев, ведущий актер Аварского и Русского театра. Огромное спасибо, ребята. Я хочу сказать следующую вещь. Вот, я обратил внимание, в последнее время вот, в духовной жизни
Так или иначе, какое-то участие хочет принять каждый. Вот это были актеры. Есть люди, которые исполняли песни, они потихоньку, они начинают исполнять нашиты, меняя свой творческий репертуар. У меня на одном из эфтаров подходит работник МЧС и говорит о какой-то проблеме, которую он хочет решить вместе с духовенством. Алхамдулилля. Если бы мы этих людей отталкивали, что было бы? Им открыли двери, и они потихоньку заходят. Заходят, и каждый на своем уровне делает, ставит маленький кирпичик в общее дело для распространения общих ценностей и заповедей для всех, для нас, дорогих и близких. Дай Аллах, чтобы мы так и остались всегда. Друзья мои, давайте послушаем хадиса Сабиева. Эй, сынок, садись-ка рядом, по-мужски поговори. Я с тобой встречаюсь взглядом, будь Аллахом ты храним. Жизнь придавит зубы, стисни, оставайся молодцом. Испытания в этой жизни нам не спосланы Творцом. Будь усерден и богатен, укрепляй в душе иман. Маяком на этом свете будет пусть тебе Коран. Не гордись ты выше меры, добрым, мужественным будь. Коль не будет крепкой веры, ждет тебя нелегкий путь. Оставайся верным слову, как бы трудно ни пришлось. Поспеши на помощь к зову, Баркаллах, чтоб след не слось. Другом будь ты настоящим, в горе радости сгодись. Не гонись за днем вчерашним, с кем попало не водись. Будь усерден и богатен, укрепляй в душе иман. Маяком на этом свете будет пусть тебе Коран. Не гонись ты выше меры, добрым, мужественным будь. Коль не будет крепкой веры, ждет тебя нелегкий путь. На тебя смотрю я в думах, что же ждет нас впереди. На каких у жизни струнах он играть определил. Я молю о всемогущий со слезами на глазах. На пути истины настав ты и спаси его, Аллах. Будь усерден и богатен, укрепляй в душе иман. Маяком на этом свете будет пусть тебе Коран. Не гордись ты выше меры, добрым, мужественным будь. Коль не будет крепкой веры, ждет тебя нелегкий путь. Истины настав ты и спаси его, Аллах. Друзья мои, я когда мероприятие начинался, так со стороны наблюдал, что происходит. И такую отметил вещь. Я же на других ифтарах тоже был. В принципе, конечно, все друг друга приветствуют. Но вот здесь я особое какое-то, вот, я не знаю, увидел, я не знаю, братство или как это сказать. Хасавюрт, он, наверное, этим и отличается, что здесь разные люди, да, и вот он как один большой, хоть и город, как одно большое село. Все друг друга знают, все друг друга братья, все друг друга родственники и так далее, и так далее.
Алхамдулля, я видел, как люди обнимаются, друг с другом говорят. В других местах тоже это. Но здесь как-то, не могу сказать, что по-особенному. Это вот именно это мне бросилось в глаза. Я вам искренне желаю, чтобы Всевышний Аллах лучше, вот, чем сейчас, вас еще лучше сделал, сблизил. Еще один момент меня порадовал, когда начали дополнительные столы нести. Алхамдулилля, это о чем говорит? Это говорит об авторитете здесь ученых богословов и о том, что эти ценности религиозные, что ифтар это близок к каждому. Я не видел ни на одном ифтаре, который проводил общий город, чтобы дополнительные столы еще приносили. Люди откликнулись, они идут и идут. Алхамдулилля. Пускай эти столы у нас расширяются. Хочу пригласить сюда и вручить микрофон имаму Аксая Арсланали Малаеву. Ассаламу алейкум, ва рахматуллахи ва баракатух, уважаемые братья и сестры. Хочу всех вас поздравить с этим месяцем и приближающимся праздником Ураза Байрам. Пусть Аллах примет все наши посты, ибадаты, все пожертвования. Пусть Аллах к концу месяца очистит всех нас от всех грехов, простит нам, нашим умершим. Хочу всем пожелать здоровья, счастья, крепкого имана, пожелать бараката в домах, чтобы мы уважали, любили друг друга. Я хотел бы привести один хадис пророка, алейхиссалату вассалям, в котором говорится, что в судный день будут люди в минбарах из нура, в почете, которым будут завидовать пророки и ангелы. Но если люди не будут пророками и ангелами, и когда сподвижники спросили, я Расул Аллах, кто же эти люди, которым будут завидовать пророки и ангелы, наш пророк, алейхиссалату вассалям, сказал, это люди, которые любили друг друга ради Аллаха, которые встречались ради Аллаха и которые любили друг друга и разговаривали, общались ради Аллаха. Пусть Аллах всем нам поможет, чтобы мы, несмотря ни на цвет кожи, ни на нацию, ни на что, чтобы мы были братьями, чтобы мы любили, уважали и почитали друг друга. Баракаллах всем. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Саляту ва саляму аля Таха Расулиллах. Саляту ва саляму аля Ясин Хабибиллах. Саляту ва саляму аля Таха Расулиллах. Саляту ва саляму аля Ясин Хабибиллах. Лидари лхульди кад джина, ва лилмухтари кад зурна, ва фи раубати саллайна, ва шахадна Расул Аллах. Ва айту ннаса афтуважа, ва бахра лхубби амважа, ва дам'а шауки фаджажа, لحبب في رسول الله صلاة وسلام الله على طه رسول الله صلاة وسلام الله على ياسين حبيب الله فزرنا طاهر القلب عظيم الجاه والقرب ومن وفاه بالحب تملى من رسول الله وفي رؤياه أفراح وعلم
Друзья мои, город Хасавюрт отвечает еще очень достаточно серьезные спортивные позиции. Я здесь вижу немало именитых спортсменов, которым хотелось бы, конечно, предоставить слово, но время поджимает, уже скоро ифтар. Мы ждали гостей, и к нам присоединился заместитель муфтии Республики Дагестан Ахмад Хаджи Кахаев. Я надеюсь, он со свежими новостями, касающимися завтрашнего ифтара, ему слово. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллях. Вассалату вассаляму аля расули Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Дорогие мои братья и сестры, уважаемые алима, уважаемый наш брат, глава города, также заместитель главы города района, Хасавюртовского района, я хочу в первую очередь передать вам слова приветствия от нашего муфтия, шейха Ахмада Фанди. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. На самом деле сегодня нас очень сильно радует тем, что здесь собрались хасавюртовцы. Несмотря, что в этом городе есть разные национальности, мы знаем, что вы всегда были друг другу братьями, всегда поддержали друг друга. В каком бы городе, где бы мы ни находимся, то есть говорят о Хасавюрте, то есть говорят, конечно, о рынках и о бизнесе, который происходит в Хасавюрте. И в том числе я хочу и сказать, что и о Хасавюрте говорят, что в Хасавюрте есть известные богословы, алимы, ученые. То есть всегда Хасавюрт был впереди. И в этом плане тоже, как Мухаммад Расул отметил, что сегодня приглашенными даже зал не хватило, места не хватило, и пришлось дополнительные столы добавить. Я хочу сказать этим таким нашим братьям и сестрам, что, как и Казым Хаджи, наверное, ранее отметил, что завтра у нас будет всереспубликанский ифтар, куда придут из разных сел, из разных районов нашей республики. И в том числе, я думаю, что хасавюртовцы там будут первыми, они заполнят стадион, и вас там будет очень много. Поэтому всех приглашаем, и дай Аллах вам долгих лет жизни и бараката. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман фариха би духули Рамадана, харрам Аллаху джасадаху аля ан-ниран». Тот, кто радуется с приходом месяца Рамадан, того тело Всевышний Аллах сделает харамом для ада. И надеюсь, что сегодняшний наш приход сюда – это радость к приходу месяца Рамадан. И когда наступало месяц Рамадан, я думаю, что каждый, кто здесь сидит, они радовались его приходом и ждали его с нетерпением. И надеемся, что по милости Всевышнего Аллаха все тела, которые здесь находятся и радуются, в судный день станут харамом для ада. И дай Аллах, чтобы так и было. И в завершение хочу поблагодарить всех, пожелать и просить у Всевышнего Аллаха для нас и для всех долгих лет жизни, бараката, имана крепкого и спокойствия мира нашему Дагестану, общему дому России и также по всему миру. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Конечно, у меня есть подарки, имеется в виду благодарственные письма от нашего кудеева, муфтия Ахмада Фанди. Об этом мы, иншаллах рахман, во время ифтара скажем, потому что сейчас, наверное, уже наступило время азана. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах. Ашхаду ан ла Hayya 'ala s-salah
От муфтията Республики Дагестан благодарственное письмо Акмазову Зайнутдину Дадабековичу, главе городского округа город Хасавюрт, за вклад в дело сохранения и укрепления духовно-нравственных ценностей, оказывающих положительное влияние на укрепление отношений в обществе. Искренне желаю вам крепкого здоровья, помощи Всевышнего и дальнейших успехов во всех начинаниях. Муфтий Республики Дагестан Ахмад Хаджи Абдуллаев. Вручает заместитель муфтия Ахмад Хаджи Кахаев. Также благодарственное письмо от муфтия Республики Дагестан передано Салавову Джамбулату Шапиевичу, главе муниципального образования Хасавюртовский район, вручает заместителю, вручает Ахмад Хаджи Кахаев. Также благодарственное письмо вручается Ибрагимову Руслану Мавлановичу, начальнику управления образования городского округа город Хасавюрт. Также благодарственное письмо вручается Абдуллаеву Абдулле Ханмагомедовичу, начальнику управления образования муниципального образования Хасавюртовский район, от муфтия Республики Дагестан. Поприветствуем.
Есть благодарственные письма, особо ценные, да, Аллах, чтобы еще больше сил дал Всевышний работать во благо и нашего образования, и Республики Дагестан, и нашей страны, нам всем.